У меня есть друг мой коллега, Николай Романович Левченко, может, вы его знаете, да? Вот он написал недавно пародию, которая кончилась тем, «Я славно жил на свете этом и не жалею ни о чем. Не знаю, стал ли я поэтом, но точно помню, был врачом». Сама-то по себе эта операция так средней тяжести, но это не из легких резекция, то есть удаляется большая часть ткани железы. И ну, есть узловые зубы, которые, так сказать, ну, просто растет вот шишкой, и она никак не влияет на общее состояние. А токсический зуб, то раздражительность, плаксивость, экзофтальм, то есть глаза увеличиваются немножко, так, размерах. То есть это то состояние, с которым надо предупреждать, иначе это плохо кончится. Чтоб не играть в земной юдоли на склоне лет, страдальца роль – один удел – привыкнуть к боли и не считать ее за боль. Что ж, со своей смириться надо, но сохрани судьба с чужой. Одна-то и была отрада, что каждый день вступал с ней в бой. И счастлив был, когда людские страдания таяли в тиши. Страшна не боль, а анестезия для человеческой души. Я прожил жизнь интересно. У меня всегда был выбор. Я никогда не тянул лямку, что называется, не нес служебную нуду. В пределах, так сказать, той же медицины я мог варьировать, понимаете. Вначале мне очень нравилась хирургия. Я не вылазил из операционной, оперировал, все такое прочее. Потом немножко охладел к этому делу. Появилась новая анестезиология. Это новая наука совершенно. Так? А там, где целина, там всегда есть место для творчества. Стихи я начал писать. В общем, короче говоря, шел по линии, попал под поезд. Вот. Ну, отвезли меня в Завитую, там, значит, произвели ампутацию. Протезы у меня еще не было. И вот весной, значит, следующего года, 47-го, мои ребята пошли там гулять, понимаете, и прочее. А я куда я пойду? Вот сидел и вот навалилась на меня такая тоска, что называется, когда мне захотелось взять и написать. Ну, вот бывает вот такое, что вот, вот человек услышал какую-то песню, какую-то мелодию, так она ему так понравилась, что вот пока он не напоется сам про себя, понимаете, он не может успокоиться. Вот у меня такое со стихами было. Порой смешно, порой грустно. Вот дожил до седых волос, а все не покидает чувство, что и не жил еще всерьез. Как будто все еще мальчишка, поныне драм кружок любя, я вот уже полжизни слишком играю взрослого себя. Меняются и стать, и облик, но та же улыбчивость в крови, и впереди желанный подвиг во имя жизни и любви. Но предаваясь грезам вешним, порой услышишь правды весть. Пора взрослеть не только внешне и быть таким, каков уж есть. А может, все же не химера, что не меняет время нас, и не напрасно в сердце вера, что впереди твой звездный час. Можно даже о своей работе писать, понимаете, о путешествиях можно писать, еще, о чем угодно можно писать. Так? Это не обязательно, если писать стихи, то писать только о любви. А ты всегда меня встречала, как равнодушная луна, и даже не предполагала, что жизнь моя тобой полна. Но легче было умереть мне, чем пред тобой открыться в том. Я прозебал, увы, лишь в третьем. А ты была уже в шестом. Вы знаете, я когда выступаю, мне иногда говорят, что почитайте что-нибудь о любви. Я терпеть не могу читать что-то о любви, понимаете? У меня такое ощущение, что я начну перед одетыми людьми раздеваться. Только. Хорошо нам с тобою вдвоем, в тишине на прибрежном просторе. Но прошу тебя лишь об одном: отпусти поскорее меня в море. Есть тревожное слово «пора», за которым и горе, не горе, Только пели бы песни ветра, докачало открытое море. Без него обмелеет душа, и волнения улягутся вскоре, Ведь любовь, как весна, хороша, если жизнь необъятна, как море. Я запомню тебя наизусть, до прощальной слезинки во взоре. Я к тебе непременно вернусь, только ты отпусти меня в море думаю, что Пушкин посвятил свое стихотворение Анне Керн, что стихотворение об Анне Керн, это неправда. Это стихотворение о чудном мгновении. На месте Керн могла быть любая, другая, понимаете. А вот чудное это мгновение, оно бывает у всех в разные времена, при разных обстоятельствах, в разном возрасте и так далее. Но бывает так, что тебе вдруг осенит, и ты в одночасье там написал что-то такое, потом немножко подправил и так далее. И, в общем, получилось стихотворение. Но это праздники наши. А будни, они чем-то похожи на жизнь актера. Ведь актер не ждет вдохновения. Оно к нему придет ровно в 6 часов вечера, когда откроется занавес. Мне приходится добираться до областной больницы на троллейбусе полчаса. Вот эти полчаса я сижу и что-то проворачиваю в мозгах. Назад едут то же самое. Общественный транспорт измучит, но если мужать и не ныть, до смертного часа научит и жизнь, и свободу любить. Лишь здесь, до геройства, возвысясь, с упорным народом труда, такую почувствуешь близость, какой не знавал никогда. Сочувствую вам, кто угрюмо, свой путь совершает один. Вы столько теряете в трюмах своих персональных машин. В учении дается наука, в общении гражданская стать. Слыть правым в комфорте не штука, сумеем в автобусе стать. Вот транспорт, где сердцем и кожей, и хохот почуешь и стон, и общество станет дороже, на то и общественный он. Самое мое первое как раз желание, кем быть, это быть извозчиком. Кстати говоря, я лошадей люблю до сих пор. Единственное, что я умею нарисовать, может быть, немножко, это лошадиную голову. Так больше у меня ничего не получается. А потом, потом, ну, во врачебной семье я рос, я видел отношение людей к моему отцу, я понимал, что такое врач, что такое хирург, понимаете. Это для меня было очень понятно. Было горько, было остро, было солоно подчас, И капризно морщил нос я, чем гневил судьбу не раз. Только было неизвестно мне строптивому тогда, Что беда, когда все пресно, как небесная вода. Будь всего с лихвой в застолье, Вкуса нет и все не впрок. Хоть бы перца, хоть бы соли, Хоть бы уксуса чуток. Столько мест есть, где я не был. и правда, в 16 странах я уже побывал, так? В свое время весь Советский Союз я изъездил. Но я же еще я не был в Африке, я не был в Америке, я не был в Австралии, я не был в Греции, я не был. Но сейчас вот мечта съездить в гости к своему вот этому другу круглому, в Париж, допустим. Я в Париже еще не был ни разу. Вот один мой друг, когда он усомнился в том, поэт он или нет, он чуть не покончил с собой, стрелял в себя так. Вот. Со мной бы этого не случилось, нет. Я бы нашел себя и в медицине, в конце концов, и в науке. Предел земли обетованной, и вот уже передо мной седая вечность океана, а позади весь путь земной. Я тоже сед и не расцвечу, сроднившись с ним его наряд, но волны катятся навстречу и гонят прочь меня назад как будто знают эти воды, что даже миг страды земной сто крат счастливей их свободы, огромней вечности самой.